Моя девочка, ты почему на меня злишься? Я тебя люблю, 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 ну очень люблю, ну, ну сладкую такую, ну самую-самую прелесть мою. 100 000 лайков, и я съем эту собаку. Ладно, может быть, она меня съест. Вы посмотрите на эту мелкую пасть, сколько в ней содержится злости. Но есть и местечко для любви, не правда ли? У меня у деда так трактор заводится. Я тебя тоже люблю. Вот что не так? Я тебя люблю. Почему ты злишься? Что у нас отношения не так? Ой, ой, ой. Лишь бы не говорить, да? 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 Ну все понятно. Говорят, от любви до ненависти один шаг. Что ты на это скажешь? Правда, все это. Фу, блин, в рот прямо. Ну где вы еще найдете такую любовь? Ну вы посмотрите на эту принцесску. Ну она же такая милая, такая добрая, такая хорошенькая. Я прям не могу. Муа-муа-муа. Люблю, очень сильно люблю свою собаку. А я принесу нам домой кошку, да, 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 со двора принесу. И ты не отделаешься, и я ее заберу. Она будет у меня любимая, а ты не будешь моя любимая. Эта кошка будет теперь новая моя любовь. А я тебя отдам другим собакам. Или на фарш отдам. Не нравится? Ладно, ладно, прости, прости. Извини меня, моя родненькая. Чтобы сохранить хорошие отношения, главное вовремя закрыть рот. Да? А ты знаешь, что я вырастил монстра? И этим монстром оказалась ты! Нет, нет, ты так просто не отделаешься, я тебя съем. Ладно, извини. Джози, ты что, полный член? Буда! Вот что-то где-то явно пошло не так. Пока все мои сверстники рожают детей, женятся. Я люблю маленькую собаку, которая мне готова убить. Что такое? Не любишь меня? А я тебя люблю. Ой-ой-ой, какие мы злые.